Роза Юриадна. У нее фуксовый цветок из классического бутона чайно-гибридной розы. Спускается очень плотно набитый вот такой цветок фуксиевого цвета. Это уже отцветает. Это бутоны. Это цветок полураскрытия. Очень красивая ароматная роза. Куст высокий в этом году. В прошлом году был пониже. Хорошо держит жару, дождь. Вчера у нас была сильная гроза с ветром. Ну вот цветочки только раскрылись от дождя. У нас очень жарко, сухо. Розы не все хорошо выносят жару. Лепестки вянут. Рядом роза Ботеро. У нее алый цветок, тоже густо набитый. Тоже роза ароматная. Роза Папа-Миян. Сильнейший аромат. Цветок алого цвета. Аромат чувствуется на расстоянии. Очень красивые розы. Но в этом году у меня только вот один такой побег у нее. Белая роза с желтым дыханием цветка. Шнейвальцер. Крупный цветок. Хорошо держит жару, дождь. Ее не едят жуки. Роза Жан Кокто. У меня всегда небольшой аккуратный кустик. Цветет стабильно, очень красиво. Цветочки со временем становятся светлыми из вот таких вот ярких бутонов. Хорошо держит дождь, жару. Стабильно цветет. Очень приятная роза. Рядом с Жаном Кокто маленькая роза-спрей Мими и Ден. В первые годы бутонов было очень много, и цветочки не раскрывались. Очень приятная роза. Чайная гибридная роза Big Purple. Посажена в прошлом году. Вот здесь вот бутончик совсем не развился. Цветок в этом году мелкий. Листики болеют от жары, от нехватки влаги. Ну вот один цветочек распустился. Очень красивый цвет. Чайно-гибридная роза Динамит. У нее цветочки с одной стороны алого цвета, с другой стороны светлые. Очень долго держит цветок, не печется на жаре, выносит дождь. Ну, болеет, вот листочки больные немножко. Красивая роза. Цветочек тоже в этом году не очень крупный. Отцветает розочка Лагуна. Вот такие цветочки от жары. Но есть еще бутоны. Еще подцветет. Отцветает роза Роз де Толбиак. Зацвела она у меня самой первой. Было очень много цветов. Ну вот, еще есть бутоны. Очень красивый цветок. Рядом роза Брауни. В этом году у нее рыжеватые цветы. Обычно темно-красные с белыми штрихами. Но вот в этом году какие-то необычные. И маленького размера. А здесь жук ест не только белые розы, но и желтые. Это небольшая роза Карамелла. Растет у меня второй год. Ну, как-то не очень она мне цветет. Кустик небольшой.
Дальше роза Абрахам Дерби и Джубили Селебрейшн уже тут отцветает. Такие красивые цветы. Это роза Шакенборг. У нее очень красивые кораллово-розовые цветы. В этом году не очень крупные, но их много. Вот такие. Мне очень нравится эта роза. Тоже очень долго держит цветы. Приятный цвет. Роз де Толбиак. Роза Амелия Ренессанс цветает. Розочка Амароса посадила в прошлом году. Это ее первое цветение, кустик небольшой, очень красивый цветок. Абрахам Дерби. Отцветает Глория Дей, рядом королева Елизавета. На солнце печется роза четырех ветров. Вот такой у нее цветок набитый, очень красивый цвет, но от жары на солнце бутоны пекутся. Рядом роза Конкорд зацветает. Вот веточка лежала горизонтально, она вся зацвела, но вот ее прибило дождем вчера. Очень красивая роза, меняется окраска цветка со временем. Из почти белых бутонов к концу цветения вот такой розовый цветок. Это роза Артемис в полном цвету, пена белых цветов. Ну и не всегда бывают белые, бывают немножко зеленоватые, чуть желтым подтоном. На ней нет жуков, но много пчел. У нас рядом пасека, так что пчелам есть где разгуляться. Очень нравится мне эта роза, очень гармоничный куст. Всегда обильное цветение. Рядом неизвестная розочка из букета. Цветочки уже выгорели, но держатся хорошо. Неизвестная розочка из черенка. Вот такой один большой куст. Вот рядом еще один. Вот здесь цветочки выгорели на солнце, уже отцветает. Почвопокровная розочка Гайтенфрольде. У меня маленькие цветочки малинового цвета. Еще ее называют Тоскана. Это белые бременские музыканты. Доцветает роза White Brocade или Ilse Crown Superior. Цветет давно.
показывает серединку. Очень красивая роза, но она у меня болеет. На листьях пятна. Я ее обрабатывала и даже вырубила в один год, потому что бороться было бесполезно. Но остались корни. Роза в прошлом году дала побеги, не цвела, а в этом году вот небольшие плети, но цветет, и все равно, конечно, пятна есть. Цветы очень красивые, даже при отцветании такие кисти. Появляются небольшие веснушки. Ну и при жаре, и даже вот вчера была сильная гроза, цветочки не так осыпаются, еще держатся. Эта роза том-том отцветает. Вот ветки все равно под тяжестью цветов от дождя склонились. Очень похоже на розалиум Ютерсон. Здесь вот еще ветки от нее. Это роза Чиппендейл. Тоже отцветают. Цветочки с бутонами. Вот такие они становятся белые при отцветании. Это красная роза. У нее алый цветок. Сорт называется Сантана. У нее неплотный бутон из... У нее очень красивый цветок. Вот тут кисть. Бывают одиночные цветки. Первый год она у меня цвела просто как чайно-гибридная роза, был такой цветок. Ее можно выращивать как плетистую и как шрап. У меня их две посажены рядом. Цветок воздушный, алого цвета, очень красивый. Просто... Такие рюши очень красивые, цвет, хотя красных роз много, но каждый по-своему красиво. Растет она у меня здесь без опоры, держит сама себя, ну, наверное, 1,60 м.